Смотрите сегодня в «Будильнике». Новая рубрика Дениса Фурсова «Караоке-кар». В роли попутчика выступил певец Олег Ножкин. От музыки перейдем к фотографии. И тут тоже дуэт. Сергей Володин и Алексей Великанов расскажут самые важные нюансы освещения композиции в рубрике «Фотодиалог». А Любовь Кобзева решила выяснить, как получить учебный отпуск, и отправилась за советом к юристу. Для прохождения промежуточной аттестации это 40 календарных дней на первых-вторых курсах, на последующих курсах это 50 календарных дней. Все это и многое другое смотрите сегодня в «Будильнике».